Сегодня мы поиграем в такую игрушку, называется Subway Surfer. Я чуть-чуть поиграл в эту игрушку просто. Попробовал, знаете, мне, если честно, очень понравилось. Знаете, это похоже как, ну, такие экшен игры, я не знаю. Я там снимал вас для вас, я не помню. Или нет, я не знаю даже. Наверное, такие даже игры не снимал. Короче, тут надо бегать, там туда-сюда, вот. Я не знаю, вот, например, вот были же маленькие когда-нибудь играли, там, например, в том побег за золотом, вот это почти то же самое. Только вот смотрите, вот, получается, мы бежим от охранника. И тут нам надо от него убежать. Так, я использую бонус, вот этот, получается, вот этот тут. Тут у нас пока... Блин, не успел подвернуть. Там, короче, просто бонусов очень много. Это просто ж магнит. Ну, в принципе, ну, знаете, ну, магнит это как-то неудивительно. Короче, вот эти вот 15 вот звездочек, это, короче, мои множители расстояния. Мне, короче, нужно пробежать как можно больше расстояния. Кстати, ребят, конечно, игрушка чуть-чуть виснет, а до этого не знаю. И такой обстановки, ну или что-то т.д. Вот сейчас, например, вот знаете, ранец. О, ранец, кстати, это хорошо. Так. Мне нравится звук, когда, короче, этот... Он все тоньше и тоньше, этот звук собирает чисто монет. Ой. Тьфу, господи, а то я уже думал, что я врезался. Так. Паркур. Ой. Господи. Знаете, вот я иногда в такие моменты пугаюсь, когда у меня лагает. Знаете, у меня иногда просто бывает, подлагивает. Я же вам уже рассказывал. Кстати, смотрите, что я сейчас делаю. Если что, я сейчас тыкну просто 2 раза на экран. Опа-на, досточка. Блин, давайте еще одну. Просто если ты врезался во что-то, то... Если у тебя досточка, не переживай. Она просто... Блин. Она просто... Ребят, я вообще... Вот это супер кроссовки, они, короче, тебе прыгают. Я их обычно не беру, потому что ты с ними какой-то более медленный, что ли. Не лагай, не лагай. Блин. Мне, короче, там надо было подпрыгнуть. Ладно, сейчас я быстренько видео промотаю. Так, все, продолжаем. Я тут просто... Посмотри, тут просто... Пацаны, тут такая клевая штука. Короче, можно там за рекламу все сделать. Это у меня не всегда получается, поэтому я буду за рекламу делать, хорошо? А то у меня, знаете, иногда прям так бывает, лагает вообще прям. Не могу 80 тысяч это там пройти. Хотя у меня, вы видели, у меня там 610 тысяч. Надо приближаться к рекорду, ну и пытаться его как-то, понимаете, подбафать. Я вот даже, знаете, я еще задумываюсь, кого апать на 25 ранг следующем. Своих самых знакомых ближников я уже заапал. Это Дэрила и Була. Да, кстати, пишите свои варианты в комментариях. Те, которые мне понравятся, я вполне могу залайкать. Да, ну еще, ребят, порекомендуйте мне, какие мне еще игры поснимать. Если что, я в эту игру сам играл, так что это никого. Я хочу узнать побольше игр. Я, возможно, для вас буду снимать не только вот Бравл Старс, там, я не знаю. Я для вас буду снимать и другие игры, там, я не знаю. Если там какие-то ютуберы стоят на месте, например, снимают только Бравл Старс, я не буду стоять на месте, я буду, вот, например, вот... Я, конечно, понимаю, что я вот, например, некоторые там забрасываю, например... Я сначала делал реакции на видео, я помню, первое время. Вот, потом стал играть в Бравл Старс, потом что-то решил как-то... Блин, супер кроссовки, я думал, это листик. Тут, короче, смотрите, тут соревнование по листикам, вот видите, вот смотри, ты прыгаешь выше. Просто, понимаете, это такое замедление вообще, блин, это вообще так медленно все, поэтому я не беру.
супер кроссовки. Знаете, там вот есть такие вот дополнительные неизвестные бонусы, они таким фиолетовеньким выделены, там таким вопросиком. Ой, блин, я думал, там что-то есть. Мне еще побухтеться тут за рекламой. Так, все, я получу, короче, фору. Ну, фора это, короче, вот, типа такого же этого, как его, господи. Блин, я хотел двоитель. Короче, вот, вот этот вот, как бы, значок, он, короче, удваивает вот эти вот умножители на био. Вот эти. О, видите, вот у меня было 15, теперь у меня 30. А ну-ка, 15 умножьте на 2. Ладно, в принципе, ну что-то решать-то. Вот иногда тут не дают магнита, и это очень напрягает. Вот видите, вот эти мороженки, там, короче, этот сезон у нас. Короче, там, если соберешь там по 10 мороженок, что там будет. Ну и, конечно, топ-лидеров, как, я не знаю, там в БС, например, там, я не знаю, что за топ. Да, кстати, в БС, кстати, сейчас обновление, я, наверное, знаете, я сейчас сниму, наверное, тоже пойду снимать сейчас. Мы там, короче, кланом там проходим. Ну, пока там, извините, ну, пацаны, я обязательно посмотрю видео, это баг, это реально баг, пацаны. Я же, можно сказать, врезался в стенку и просто прошел сквозь текстуру авто, ну, я не знаю, ну, ой, блин, сквозь автобус или троллейбус. Реклама, реклама, реклама. Но, знаете, я, если честно... О, ключик. Короче, смотрите, просто вы, наверное, заметили уже, что это за ключи. Короче, этими ключами можно доплачивать. Например, вот ты хочешь покупить персонажа там за монеты, например, да? Но тебе монет не хватает. Ты можешь купить дополнительные монеты и персонажа для ключи. Еще ты можешь купить, короче, это... Ну, дополнительный забег вот это вот. Я вот сейчас просто рекламу смотрю, а можно короче... Ну, у меня просто, понимаете, я там просто хочу накопить. Вот, смотрите, вот видите? Вот, видите? Я сейчас отплатился. Ну, это просто вам показать, понимаете? Мне-то, в принципе, не жалко так. Потому что, в принципе, я такого, в принципе, покупать ничего пока не собираюсь. Пока не собираюсь. О, ящик. Из них можно получить ресурсы, кстати. Еще тут, кстати, вот эти вот. Кстати, вот такие ящики, да, дают каждый день. Бесплатно. Но не каждый день, вернее, через каждые 2 часа. Я просто в игру не каждый день, не каждый час прям захожу, блин. Ладно, просто мне, понимаете, мне просто уже надоело как-то смотреть рекламу. Мне просто, понимаете, у меня сейчас как-то, я не знаю, телефон что-то назло, что ли. Так. Так, удвоитель. Не, ну, кто играл в Том, скажите, напоминает же про... Прям как Том побег за золотом. Супер ящик, это хорошо. Из него могут выпасть вполне хорошие такие награды. Вот эти вот 2 ящика, они, блин, очень даже вполне отличаются, ребят. Я, конечно, понимаю, что уже достало вполне. Серьезно. Блин, даже не посмотрю, что за просмотр видеоролика там мне дадут супер кроссовки. Не бойтесь, ребята, на этой крыше нет никаких дополнительных бонусов, я уже проверял. И на той тоже. Нет, я просто говорю для тех, кто увидел там в вышине крышу. Не, ну я так понимаю, мне на пути должен попался быть магнит. Я просто, понимаете, сейчас рекламу посмотрел. Там половина расстояния, короче, это уничтожилось. Конечно, понимаю. Легче расплатиться 4 ключами и все. Но, ребят, все-таки... Даже если супер кроссовки, ну, ничего страшного, потерь. Плю. Не, пацаны, вот это вот я уже сделал сам. Как-то не знаю.
Ну, была не была, иду со двора, ну ей-богу. Ой. Ой, ранит. Ранит это очень хорошо. Во-первых, дополнительные монеты. Во-вторых, шанс не врезаться куда-то. Кстати, если врезаться в стенку, может вполне попасть охранник. Я сейчас вам покажу, погодите. О, бежит. Блин, не надо было показывать. Знаете, ребята, у меня сейчас, короче, была реклама там. Блин, я хочу бонус. Блин, я хочу ящичек. Ой, а вот знаете, вот на этих этапах я, если честно, нет. Одна... Ну, здесь, может, суперкроссовки пригодятся, потому что можно допрыгнуть на автобус. Вот в данных случаях, где не обязательно собирать монеты, суперкроссовки вполне могут пригодиться. Но точно не... Ладно, все, давайте, хватит пока. У меня еще телефон что-то лагает вообще просто люто. Да, вот. О, 1000, неплохо. О, 3 доски. Так, вот видите, вот сейчас я вам покажу. Вот видите, вот этот сезон. Вот. Это, короче, множители счета. Там, короче, у тебя умножается теперь счет у тебя там. Так. Кстати, пацаны, а сколько я прошел? Я что-то прям забыл даже. Сейчас надо опять рекламу будет смотреть, да? Как же без рекламы? Там еще 3 этажа, видите, можно. Бесконечности рекламы, пацаны. Вот что мне нравится в этой игре. Да, кстати, пацаны, еще одна фишка. Да не здесь, нет. Вот, смотрите, тут в магазине можно, короче, тут что за ролики. Но, знаете, мне как-то сейчас вот не хочется смотреть ролики, потому что я так как-то насмотрелся. Да, ну, знаете, сейчас давайте я катку сыграю, и я вам кое-что покажу. Так, все, я сыграл катку, мне просто там нужны были монеты для кое-чего. Вот, короче, смотрите, я просто там, понимаете, я просто не уверен, что я просто с вами буду еще сыграть одну катку, вот. Хотя, может, сейчас, не, давайте сейчас быстренько. Вот, да, теперь хватает, а то просто, вот, смотрите. Извините. Да, так вот, смотрите, короче, у меня тут есть команда. Это просто доски, вот команда, видите? Тут, короче, разные людишки, понимаете, тут... Вот смотрите, тут у меня есть, получается, Джейк, Трики, Фрэч. Я просто не знаю. Ребят, я вообще не в этом по-английскому, я вообще не знаю, как... Что это? Лаки какая-то. Тачбот. Ниджия какая-то. Таша. Да, и все. Вот это кто у меня есть, да? Вот, смотрите. Короче, вот. Я вот умею, получается, только вот один вот Джейка, вот я имею, и все, да. Я хочу очень для будущего вот Трики сердца, вот это вот. Вот Фрэч, вот это вот. Фанк. Там вроде. Ну, короче, где не точно уж не за эти. Ну, не за эти. Не за ключи, вот. Да, видите, я вот всех их купил, короче, за эти. За монеты, вот. И я вот сейчас собираюсь купить еще одну, вот Фрэнк, я так понимаю, да? Вот смотрите, у меня 440, вот. Подождите. Конечно, кажется, что он такой рабочий, мол, а с такими игрушками балуется. Так, давайте воспользуемся умножителем. Ладно, нет, фора у нас не получилось. Короче, смотрите, теперь у меня умножитель жетона 22, хотя был 15. Так, блин, зачем я сюда полез?
Это я лучше утворитель жетонов получил. Вот видите, ничего тут такого интересного нет. В принципе, там. Это я просто вам говорил, вот. Блин, там мороженка. Не, пацаны, просто посмотрите, как он прыгает с этим чемоданчиком. Пацаны, мне его жалко. Нет, понимаю, какие-то персонажи, может, таскали с собой флакончик. Хотя вот это он еще, Фрейч, вот это вот. Он еще таскал с собой эту колонку нафиг, которую надо, я не знаю, как держать. Его мне тоже, кстати, жалко, да, вот. И этого, который, блин, чемодан несет, он может там, я не знаю, там, во-первых, может быть что угодно, во-вторых, это что угодно может быть очень тяжелым, так сказать. Не позавидуешь зайцу. Ну, у него же там маска зайца. Мороженка. Эти мороженка мне очень... Ой, вот, знаете, вот надо пугать в такие моменты, когда неожиданно очень это... Ну вот игра вот так зависает неожиданно. А, я думала, это мороженка. Ну, не хуже. Вот единственный минус как бы это... В ранце, то что, короче, он это... Он пропускает за собой бонусы, то есть вполне, ты там мог вполне больше собрать золота, если у тебя там был, я не знаю, магнит какой-нибудь, например. Ой, или там собрать множитель художников, множитель, господи, ребят, я сейчас, погодите, просто сейчас играю. Мне сложно, если честно, я никак его... Не Юлий Цезарь, чтобы, понимаете, играть и рассказывать вам. Я знаете, я еще вот сейчас запутался, что я вообще вам сейчас хотел рассказать. Ай, блин, ну я мороженку не забрал. Вот я вам рекомендую вообще не брать вот эти вот сапожки, так сказать. Ну, это я для девчонок так. Если они скажут, ты чего, это же такие красивые сапожки. Красивые, но вполне недопустимые, чтобы их примерять. Я имею в виду для ног. И для разума. Ну, пацаны. Нет, тут я возьму фору. Что я вам хочу сказать, то что как бы там выразить, если честно. Это я просто рекламу посмотрел, просто что-то забыл, что хотела сказать вам. Ок. Ну, знаете, что главное, основное, я уже понял, то, что это как бы игра рекламы, вот. Тут ничего, кроме рекламы. Реклама. Так, кстати, еще, пацаны. Как вы думаете, что будет умнее? Не, ну как вы думаете, что делает разумный человек? Он, короче, посмотрит рекламу и возьмет магнит, когда у него уже есть магнит. Или просто потратит ключ. Мне кажется, умнее просто потратить ключ и идти дальше. Да не сейчас, они мне все время просят. Блин, а вот тут я не успел, конечно. Так. Скажи, повернись ко мне, вот, не поворачивайся ко мне спину.
что? Не, погодите. Сейчас, погодите. Блин, где это? Он, короче, это, сейчас я вам покажу просто на примере, вот хотя бы Джейк. Он просто тут самый главный, это самый первый, короче, персонаж игры. Он вообще тут самый главный как. Вот видите? Вот, короче, хотя бы махать ручкой, только у него ручка-то уже занята, да? Да, кстати, про 610 получается. Смотрите. Ну это пока, понимаете, я сейчас пока займу там. Если бы у меня сейчас было 610, это было серебро, получается. Пока я на бронзе, потому что у меня пока 356 максимально. Также мне надо догонять, наверное, и выбивать свой рекорд. Ладно, ребят, ну на этом будем заканчивать. Ставьте лайки, подписывайтесь. С вами был как всегда Равлик. Всем хорошего настроения, всем пока-пока.